У меня для вас есть одна мистическая история, которая произошла в моем кабинете. Тут произошел полтергейст. Я сидел здесь и съел суп. После чего кастрюлька была пуста. Мой ассистент Волков наблюдал за этим. Взяв кастрюльку, я пошел вдоль величественных скульптур и пришел ее мыть. Услышав загадочный шум, наклонился посмотреть, что же там. А это были монтировщики. И вот тут-то неведомая сила схватила меня за руку и дернула. Понимая, что я в кабинете один, а адреналин зашкалил. Что же это могло быть? Я уже и в Бога, и в черта поверил. Страшно-то как, душа в пятки. Это была физика. Гребаный магнит забрал у меня кастрюльку. На этом экскурсия по бутафорке окончена. История обрывается.